The world, верновой терминал, Саншай терминал, ресурс САП. Прошу дать слово для обговорения данных вопросов. У меня есть свои замечания. Пожалуйста. Рекуник, рекуник. Вопрос. Вопросы какие-то есть? Да. Есть, конечно. Нет, нет, вы вопрос ему дайте, он ответит. Что же оговаривать, если, вы, если у вас вопрос есть? А, как бы я сейчас, потом по вы не Нет, нет, так не бывает. Давайте а, мы а сделаем так. Вы задайте вопрос, он я вам даст ответ. ответ. Если вас не удовлетворит, вы выступите, вы выступите на, вы на обговорении. Не надо. Вот мы сейчас пройдем по всем питаниям, а потом обговорим. У меня просьба. Его не слышно, просто честное слово. Дайте ему микрофон. Не микро надо. Мы не слышим, я его повторяю сайт, еще раз. Впереди. У не него есть еще... вопрос. У меня не слышно. Я, я повторяю, повторяю еще раз. раз. Давайте не будем путать. Вы юрист. Да. Понятие. Вопрос. Выступление. Значит, поэтому мы говорим. Мы, я попросил. Какие есть вопросы? Все эти вопросы были обсуждены на профильной депутатской комиссии. Понимаете, и поэтому вы туда приходите и там в плане для рассмотрения. На клубе мы депутат. обсуждали тоже эти вопросы. Или их на депутатском клубе. Вопросы. Да. Вопросы. Сегодня Вам? с 7 утра у нас было мало времени Мы вошли все отделы соответствующие по этим вопросам Это отдел земельный, это отдел коммунальной собственности земельных ресурсов Мы для себя как депутаты трех фракций прояснили одну ситуацию Неужели депутатам всем не интересно э, наша проведенная работа? И неужели не депутаты, не а, Подождите, мы, у нас вы, не было времени У вас вопросы или заявления? Нет, у нас есть... Я, я повторяю с... еще раз, мы сейчас обсуждаем Садитесь, Богачев Мы обсуждаем, не надо меня садить Садитесь, да? садитесь. Не надо. я закрою сессию я повторяю еще раз. Вопросы. Потом обсуждение. Вопросы. Я повторяю еще раз. Вопросы. Да. Вопросы. Еще раз. Вопросы давайте. Вопросы давайте. Суда, суда завод. Вот это пункт 2 1? Да, с единого реестра. Все, ответьте, пожалуйста. По вид деятельности, под которой передавалась мирная телянка, это было у нас... Сейчас, это ремонт, технического обслуживания, еще и, и чубник. Вот с Там вот здесь мы, значит, вы, вы, забыл, вы задавайте, вы задавайте тряп вопрос тряп. по конкретному, по конкретному, по конкретному объекту. Я повторяю еще раз по конкретному объекту. Здесь оператор. же не сидят все такие же недоумки, как вы считаете. Вот есть вопрос а по, я за, я по я судоремонтному заводу Задайте ему, вам дадут ответ. Вы задали уже по судоремонтному заводу задавайте. Вот ему. Подождите, мы же судоремонтный завод рассматриваем. Да? Ну что ж вы прыгаете с одной темы на другую. Будет возможность второй задать эти вопрос? Я говорю еще раз, я буду вас перебивать до тех пор, пока вы будете правильно ставить вопросы. Вы поставьте вопрос по судоремонтному заводу. Я повторяю еще раз. Вы поставьте судоремонтный завод вопрос. Я повторяю еще раз. Я повторяю еще раз. Я повторяю еще раз. Я повторяю еще раз. Поставьте один вопрос, вам дадут ответ. Потом второй вопрос. а приведет к уменьшению поступлений в бюджет порядка миллиона гривен. Скажите, пожалуйста, почему при технической документации это было решено? Скажите, пожалуйста, почему мы пошли через ее документацию, и через земельного участка, чтобы использовать закон? Скажите, пожалуйста, может ли незаконное законное сейчас решение, как бы, все, вопрос закончили? Я... Ответ. ответ Ответьте, пожалуйста. уважаемый депутат Нечерка, речь четвертое технической документации по передаче части земельного участка в субаренду. Да? Была выполнена техническая документация по поделу земельной делянки с загальной площадью 0,75 по моему угар, передается в субаренду 0,692. При этом категория земель не меняется. Вы не путайте, пожалуйста, земельные отношения и производственную деятельность. Категории земель не меняются. Это земли промышленности, транспорта. Так что читайте закон и будете и будете понимать. Так, есть, еще вопросы. Еще, пожалуйста. 2,05 гектара. Согласно хлопотанию, которое содержится в земельной документации, Личевский зерновой терминал берет данную землю для дополнительного транспортного господарства с коэффициентом использования 2,5. Почему в те документации этот коэффициент не установлен? Установлен коэффициент 1,2. Чем вы руководствуете, земельные? земельная Да, Так, все понятно. Вопрос отвечайте. Да, отвечайте. Да. Я, я в... думаю, Андрей, вы, мы научим с вами работать. Короткий вопрос. Земельный кодекс ответ. определяет, что это одна и та же категория земель. ничего подобного. Земельный кодекс мы были. у вас будет желание этот вопрос а поднимите есть, руку, я вам извините. дам слово. Перебивать не надо, это вы не Мои слова. Вот и все. Категория земель не меняется. Вы говорите о других вещах, о производственной деятельности. Мы рассматриваем вопросы правовых взаимоотношений, касающихся касательно земли. Хорошо, поясните мне, пожалуйста, что такое так. коэффициент. Это того, третий вопрос. В земли, да? Я вопросов буду задавать. Что, пожалуйста. такое коэффициент? Мы не спешим. Земли? Что это такое? Объясните. Вы говорите, что нужно такое. Мы сегодня рассматриваем конкретный вопрос. Да. О том, что И. мы затверждаем техническую документацию щодо установления меж, земельной частины, земельной делянки для передачи их в субаренду. Вот я спрашиваю. Да. Что такое? После кажется, того, как земля будет передана в, в субаренду, она передается на тех же а основаниях. И она остается. Да, в давайте и вас так, давайте я, я все понял. Так, уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, я предлагаю другой. Сядьте, сядьте. Я я, я, я сказал, садитесь, садитесь. Я сказал, садитесь. Я сказал, сядьте. Я сказал, присядьте, пожалуйста. Речи, так, приятный, приятный, да. не, не надо с ним спорить, это бесполезно. Давайте мы сделаем так. Те вопросы, депутаты, думаю, согласятся, у которых есть замечания, так, да, мы их сейчас выведем за скобки, не выражаете? Нет, не выражаете. Проголосуем, а потом вернемся к этим вопросам. Значит, какие у нас у Нас там пять вопросов, насколько я знаю, да? Три. Три, назовите их, пожалуйста. 2-1, 2-2, 2-3, так вы назвали? Да. Согласны? По другим вопросам нет? Нет. нет. Тогда проголосуем в целом. Кроме этих трех вопросов. Согласны? Так, кто за то, что принято данное решение, прошу проголосовать. Не бойтесь, голосуйте. Чего вы? Так, прошу пустить других. Кто против? Нет. Кто удержался? Тоже нет. Вот видите, а вы боялись. Один, да? Хорошо, один. Теперь давайте, значит, три вот эти позиции, давайте будем обсуждать. Договорились? Андрей, а ты чего боялся? Ну, а а что держал, на Так, значит, кто, у кого, у кого вопросы есть? Вот три вопроса, которые остались. Давайте их обсудим. Не надо. Не надо. Я, я предлагаю еще лучший вариант. Мы снимаем эти вопросы. И заново, с вашим участием, Бугачук, с вашим участием, Значит, приведете заседание Земельной комиссии, и тогда придете, и тогда вам прочитают ликбез, и мы повысим ваш юридический и интеллектуальный уровень. А, а? Я повторяю еще раз, надо молодых ребят учить, у них нет юридического образования, хромают. Вот. Ну что сделать? Значит, мы решение приняли, да? Три вопроса по просьбе трудящихся на комиссию господин ширручок опытный земельщик и будет правильно принято решение уважаемые коллеги я, я благодарен за сегодняшнюю сессию мы сегодня приняли с вами очень важный я не скрываю очень болезненный вопрос не только для вот, депутатского корпуса поверьте что какой полезны, и а вот коллеги значит, это значит Значит, мы сделаем еще проще. Значит, мы же сейчас с депутатами, так сказать, немножко притираемся друг к другу. Значит, если вы не будете возражать, значит, этот зал, тут, вот эта часть зала только ваша. Значит, мы там спокойненько предупредим и оградим такой красненькой ленточкой, или там голубой, или зеленый, как вы посчитаете, нужным, чтобы этот ряд никто не занимал. Не возражаете? Я спрашиваю, нет, да? Нет, нет, нет. Да, чтобы скажем, действительно, там есть часть людей приходят, но есть такое понятие: это зал для всех, а это зал. Для депутатского корпуса. Принимайте этого внимание, потому что здесь это трудно считать. Значит, я еще раз возвращаюсь. Василий, значит, и я еще сегодня, перед тем, как идти сюда, получил еще 10 наименований, переименований города Ильичевска. И могу сказать, этот процесс не остановится. Потому что люди недовольны. Я же не могу не говорить то, чего на самом деле. Недовольны. И я недоволен. Не только переименованием нашего любимого города, но еще и тем, что 951 населенный пункт в стране надо переименовать. Что в городе надо, в наших населенных пунктах, переименовать больше там, 25 улиц. Это что, добавляет денег государству или что после этого город будет работать лучше? Конечно, это глупости. Но что делать? Мы ходим под законом. Я Всегда это говорил. Я сам был депутатом пять лет парламента. И могу сказать, что это первый документ, который отработали юридически так, что выскочить не получается. Я пытался все сделать, чтобы проскочить мимо этой темы. Поэтому, значит, это был лучший вариант. Я благодарен нашей общественности города, которая действительно назвала, действительно хорошее название. Но почему плохой Черноморск? Но прекрасный. Но Светломорск, там, Красноморск, что угодно назвать, Ну, это же, желаний-то много, но суть-то, к сожалению, одна. Поэтому я хочу вас поблагодарить за сегодняшнюю серьезную работу и на этом сессию закрыть. Спасибо, до свидания.